Дома у нас началось уже строительство 12-квартирного дома по улице Школьная, 6А. Завершается строительство 3 арендомов. Дальше реализация национального проекта в области экологии очистки бетонного обложения по адресу улицы Заводская, 16А. Строительство канализационной сети по улице Советской. Устройство уличного освещения по улице Заводская. Программа самообложения, я уж конкретно не буду говорить, на 2021 год. Капитальный ремонт Шамаратской участковой больницы. Строительство ФАП в селе Мичамбаш. Завершение работ по проектированию строительства биологических очистных сооружений и замена канализационных колодцев на герметичные в селе Шамардан. Ремонт административного здания Шамаратских поселений. Капитальный ремонт МБУДУ Ешли. Вот предварительные пока планы 2021 год. Я надеюсь, что они в жизни притворятся. И надеемся, что мы все это увидим. Ну и касаясь тех вопросов, которые мы поднимали в прошлом году, какие вопросы поднимались, какие были решены. Неоднократно на протяжении нескольких лет поднимался вопрос по поводу ливневого канала по улице 3 сентября. Действительно вопрос есть, но это не только 3 сентября, может быть там больше этот вопрос поднимает. Действительно вода не уходит, стоит в протяжении большого времени, есть еще весна, плохо подходит. Но попробуем в этом году через улицу Азина, непосредственно по улице 3 сентября, пробить региональную дорогу и выложить трубу. Одно время Филиппов у нас пробовал данную работу, не смог сделать. Дальше. Неоднократно вопрос поднимается, у нас. Сега приумна каган Филиппов Александр деген кіші өзі бір параның теге бұраш бар. Альбалер. Гайын бөблен тишіп час келген тияқа 200 деген труба салып енді. Шағалмады, тошқа уперсон. Поэтому в июне планируете порывыз. 600 билен, гайын бөблен тоже пара. 600 билен стоимость работы. Біз аны сізге теге приварно суммалар әкеткен. Но бик вопрос керек на сущем цене. Вопрос на көтерілі, елдан ел. Планканы вы вместе с бюджетом сіз рассматривали же, пока біз пока кірттік өзімізге. Пока доход бар, что надо учитываем. Жылдан ел бір көтерілі вопрос, бұл Шамаранды вода тұрушыларға. Бұл былтыр енді біздің интернетанда сузылды, то есть телеком өзін шырады, но лекен бұл өкенде телефон сотовый началты тайынды. Бұл әзір часть Кабашны захватывает и Шамардан 2. Урман Яхум Булач, Олми. Когда обращаемся, как говорится, оператором сотовой связи, им выгодно, как говорится, должно быть табор, количество людей, то есть должна быть плотность, и здесь не заинтересованы доходы. Хотя мы предлагаем, есть место, пока в нашем учебе проблемы остаются нерешенными. Дальше. Yok летальный biz sayıladı участок, опять пойду bizim место метандан, татми тагранда участок выбрал. Тоже плотность населения бритни. Шамардан 2 военща, летальный, не, телеком. Ну это телеком интернет кучердик и все пока имели. На летальных таблала мы там. Ну летали, да. Оламата, ну летай куя, бумпенде советский урамында или к стадионда там был балансын. На сечу банилыйты. Отмежевание жасалды. Олар анда не заинтересованы. Дальше мы заправка бойынша вопрос көтерілгенде, газ заправкасы бойынша біз сөйлештік. Алла бұйырса енді в течение 2 месяцев газ заправкасы ашылыр. Все оборудование уже привезено. Остается только монтаж. Надеюсь, до весны уже это заработает. Так. Ну, освещение бойынша тоже көтерілді. Біздің Нариманова бойынша біз частично решили. 30 балана орнына пока, конечно, 9 отырттық. И пока самый больной жеріне иттік. Решили пешеходный переход яндасын. Мында көтерілген вопрос водоотвод бойынша, тоже біз водоотвод бойынша Шамаранды вода решили. Ол машина жер тутырып, каналны су кірмейтеле салды. И көтерілген вопрос Мичамбаштан, судьялар бойынша
Но біздің пока юлар бойынша мындай бүтін шап болмай, в связи с тем, что әлі өзіңіз білгенше біздің проектируем ішінде водоснабжениеға андай барса кітесі бар сулармен. Ол біздің объем работы на 16 миллионов. Пока убей болмаз енді, ойлайым шул ішіне шайына соңына біз можем полностью тынаған дәрәбін чамбашқалы енді. Шындар сұраулар едім. Бүгін келгенде екі сұрау келді. Біріншісі, дополнительный банкомат Сбербанка қойырға дегенде, мында енді Гатаули Мансур Ахмадович конкретно айтады ол жауапқа, бит қотамда займасып барады, ол шығып барады центральный офистарына да, но олардың жауап бұларына барады. Что бүгінгі оборачиваемость денег, если не превышает, например, 500 тысяч рублей в сутки, шайба, например, біз де аңдей валта банкоматына қоймаймыз. Біздің шамарында бір банкоматына давайте бітірілер, нормальный банкомат қойылды, екінші біздің находится шопунгына административный зданиясында. Міне екеу. Хотя мына кіші сырайында қой болмасын екен универмагта. Мына бізге все время жауап берер. Универмагта бар мысын бірақ? Универмагта банкомат бар мысын? ВТБ-нікі бар біздің екеу. Барсаныкі бар біздің кейбір. Мына Сбербанкта действительно Мансур Ахмадович айтектік. Тегелері шами мені? Барсанықты шами? Шли бітін шли. Біздің барсанықты шел. Но Сбербанкта көп кіші тұтады енді, шоу жетеді. Но бұл отдельный вход білен салды. И екінші сұрау қойылғаны мәнінде ол контейнерлар, увеличение количества контейнерных площадок Шымардан 2 деп қойылғаны. Біз енді примерно самообложение кірттік. 30 контейнерных площадка пока планируется ясарға. Анда Шымардан 2 тоже учтено. Біз надеемся в этом году она шап шығады. Но опять тұра өзіміздің төлеуінден енді. Уақытынан төлесек, уақытында ақшасы кіріп, субсидия келсе, біз оны планирует аламыз. Именно мынатан бір сұрау келген Дом культуры ішшілеріне дегенде һәм хореографқа, жүруге балаларға костюмдар тіктіріп болмасын екен дегенде. Конкурсқа бара башласаң, ем жоқ, проблем ашылады дегенде. Қошанан декал болғаны бар? Не, вопрос қойды. Білмеймін, біздің бетін есі үзістік алмайыз, кімдендір алабыз. Проблема жоқ вообще. Сұраулар бар ма? Не, самообложениені сізден сұрақ қошан соң? Ну, біз аны қоя бересің до 1 марта. До 1 марта сіз бітінен қаласы станчық. Біздің шо 1 мартқа қадайта біз дейін, шынан соң етеге ғаны төлеп бітірмәлсек, бір тапыр тексі оқшасы келмейді, шо етемейді. Жоқ, но бүтін поселениеда проблема жоқ, Шамардан. Шамардан. Мен сравнивать оларда аны почти 10%. Значит, сізге керек түге? Районда 91% бүгінгі жиыл. Потому что сіздің бүтін не білен ердам етілі көп, сіз біз бұғыттырыз қа? Вопрос иди. Насчет связи по адресу школьная 2А, то есть вообще никакая связь не ловит. Летай бар, бір шкала туда, интернетқа кіріп болмай, смс-калар вообще поздно доходят. Телефонға шалтыратқан муравейникті, наверное, да связьны искажать стәдерді. Аны бірінші нейтіп бұлам решайтты. Бұл ресуа шионға йұрт, бұты школьный 2 ашқан. Бұл енді бізді йонға жительница деп етегенде сұрауына. Связь ношар, Раис Муравейевич. Йонға еде. Әлі бұл сұрауыны білмәген ме? Алмас сөзді ма? Тот телефон. Алмас Ағарыш. Закидываем бар ма, сөзді ма? А? Көрмеді. Как это так? Жиен затызген. Сотуен жиен. Разберемся? А сіз кімге баражаттыңыз? Мен непосредственно телефонға шалтыратқан в ближайшее время никаких усилителей, ничего такого не поставится да инде болмайды.
Siz sit boyunca aytasizmi, или сотовый boyunca? Сотовый боюнча да, сеть боюнча да, вообще болмаймын. То есть мен генә түгеләм дә. Интернет татмый. Анда интернет да тотмый, связь да тотмый. Бер шкала, подъездга керә башлыйсың, все связь бетә. И сіз сотовый турында сөйлейсіз. Мен сұрайым. Сотовый инде есть, сотовый булып чыга. Ну, тот телеком сотовый boyunca айта алмайм. Сіз зор проблема. Ну, разберемся. Рахмет. Хорошо. У меня есть вопрос, значит, также я по мне так обращалась, да, у меня тоже вопрос, то есть по нашей улице. А нашей улице, сейчас нас с вами выселили, асфальтировали, то есть у нас дорога узкая, знаете, там не сделать ни тротуар, ничего не сделать. Машины ездят очень сильно, нам приходится ставить доску, чтобы ограничить возможность. Я также прошу, чтобы также положить лежащие полицейские, так как там и дети гуляют, и в школу ходят по этой улице, и в садик ходят по этой улице. А если есть какой-то шумахер, то есть человеку придется забрасываться на забор детского сада. Больше никак. Bu restoranchi ko'zalma keltirsangiz, bu Salovat ko'piri bormi bizning sadik? Shuni ortida bir yo'l bor, bet узкий урам. Shu uramdan devin надо заасфальтировано, надо как бы расстояние небольшое, 3 метра шириной. Шунда куйра просто. Ну, значит, асфальтировать не надо было. Ну как не Мы везде не можем лежачий полицейский, поймите, лежачий полицейский положит там знаков столько много. Оно разрешается ставить, где школа, детские сады или социальные учреждения. Все. Ну так там детские сады находятся. А по населенному пункту ездить 40 км в час, все. Кто нарушает, надо наказывать. Если мы сейчас на все улицы начнем лежачий полицейский ложить, ее содержать еще и так вопросы большие. Действительно, размышлять еще. И, значит, надо вот какие улицы вы асфальтируете, спрашиваете, может, лучше пускай и ямами останется, чтобы у него больше проблем не было. Ну, что-то решить надо с этим вопросом, потому что там дети. У меня у самой дети маленькие могут Да, прыгать, а там она два Не, года. я вас все понимаю, но вы поймите, это нереальная вещь. И когда строите вот, асфальтирование, надо у всех подписали, что асфальт нужен, или, значит, не нужен. Вот грунтовка была, никакой проблемы не было. Ну, она, в принципе, и раньше была. Что было? У них бетонный был, да. Да, у нас бетонная была, просто то же самое же было и раньше. Поэтому уже без вот... Ну, когда бетонная была, проблема была, нет? Конечно, были, они всегда были эти проблемы. Не только когда заасфальтировано. Нет, Там здесь, же даже Лен, детский здесь садик вопрос в другом. продумывается. Здесь Так, значит, ставьте знак, движение запрещено, и все. Ну, самый хороший вариант. Все-таки там детки наши. Нет, вообще не ездят пускай. ну, такой белый знак можно поставить, да. Движение ограничить. Почему движение ограничено? Нет, тот, кто, например, там Там, кто живет, да. может, а пересекает, Кто на все. работу там, он может там до момента уровня. Или тупик сделайте. Одну сторону закройте. У нас Вот раньше тупик, был я такой- забыл мерить, значит, он ты как пожарная дорога, садик не знаю, у Салават Купер. Но мы сегодня брят анкрела и кончала. Ёл появился, брят. Он считает, туда проблема начала. Да, приходится 112 звонить. Без выходных вариантов не бывает. Закройте дорогу и проблемы нет. Хорошо, спасибо большое. Танцировать. Надо без куйдыры, да, говорить, надо предписание собари, уступи дорогу куйдыр, надо. Движение запрещено. Здесь надо Расим объяснить, вот ко мне часто обращаются по данному вопросу, установите там лежачий полицейский, здесь лежачий полицейский. Лежачий полицейский сам-то не сложно сделать. Там количество знаков, которые сейчас предусматриваются законом, надо установить штук 6. Штук 6, которые, вот даже вот это, если улица возьмет, ходить там, его негде этот знак установить. Оно вот прямо, там же забор сразу начинается, прямо улица сразу. Ну, освещение же стоит, столбы стоят. Ну, Видите, раньше у нас ведь была она закрыта дорога. А? Закрыта раньше была дорога, ограничения было. То есть, помните, бетоны стояли, никто не мог пройти такого Давай, шага. дальше. все болды, там sıralar mında sıralar men bitti resmen. Tam bulsa sıralar, ana sırav.
Добрый вечер. Мне представилась возможность сегодня высказать от лиц прихожан Казанской иконы Божьей Матери. Меня зовут Пукнин Владислав Алексеевич. И хотел сказать, вот из доклада Айдара Наилевича были слайды по строительству храма. Все мы знаем, что в Шамардане строится новый красивый храм. И от лица прихожан Казанской иконы Божьей Матери хотелось высказать благодарность администрации Савинского района, администрации Шамарданского поселения в помощи в строительстве данной церкви, в помощи в оформлении земель, газа, по всем другим многим вопросам, а также в ходатайстве выдачи подъемного крана. Поблагодарить руководителя Шамарданской газокомпрессорной станции за помощь в выделении подъемного крана при установке куполов в этом году, в 2020 году. Поблагодарить руководителей предприятий, оказавших помощь в строительстве. Также высказать благодарность руководителю по религиозным делам Сабинской администрации, а также Айдару Наилевичу непосредственно, что они нас никогда не забывают, всегда поздравляют нас с православными праздниками. Поэтому еще сказать то, что строительство ведется уже 4-й год, много работ выполнено, но впереди еще установка окон, дверей и проведение всех внутренних работ. Еще раз хочу поблагодарить всех, кто помогал и принимал участие в строительстве храма. И, пользуясь случаем, также хочу добавить и попросить всех оказать посильную помощь в дальнейшем строительстве нашей новой и красивой церкви. Хотим пожелать всем успехов и крепкого здоровья и Сабинскому району, и Шамардану, мира и процветания. Спасибо за внимание. Спасибо, спасибо. Действительно, я думаю, со временем данная церковь, наверное, будет у нас и визитной карточкой. Спасибо всем, кто действительно принимает участие. Доброго времени суток, уважаемый Раис Нургалеевич, гости и уважаемые шамарданцы. Я хочу добавить к словам Влада. Прошу посильную помощь оказать всех руководителей организации нашего Шамардана в достроении нашего храма. И надеюсь на ваше беспредельное милосердие и руку помощи, потому что копейка рубль бережет, да не оскудеет рука отдающего. А вам, Раис Нургалеевич, большое спасибо в организации и в помощи поездки православных в Дивеево по святым местам. И, надеюсь, руководители помогут копейкой, рублем нашему долгострою храму. Большое вам спасибо за внимание. Спасибо. Ждем от вас помощи. Спасибо. Спасибо. Ну, действительно, строить красиво. Я не думаю, что это, конечно, долгострой. Знаю, какие расходы уходят на церковь. Это по сравнению с мечетью намного больше расход требуется на строительство церкви. Она единственная в Сабинском районе. Да, я знаю. Я же говорю, визитной карточкой уже стала. Так, есть еще вопросы?